будет жарко, а может не будет, а может дождь будет, а может не будет, а может с утра будет тепло, в обед дождь, вечером снег, ночью духота, под утро лови. До носа дотронься. Ты чё, охуел? Меня видно? Да. Пизда, пух не блядь. Только я. Тебе пизда. Давай трогаемся. Ты охуел? Тебе же китаец нужен. Ну, мне африканец же.